Мы поехали в село Бахмутовка и в село Безгинова и там бюллетени выборов. Где именно изъяли? В каких зданиях и помещениях? В селе Бахмутовка это было школьное здание с заднего двора вход, спортзал. Значит, а в селе Безгинова это было помещение, это понял, библиотеки что, находились, что находилось в этих зданиях? в этих зданиях находились урны, бюллетени и вся избирательная документация. То есть в, в этих зданиях 25 мая проходили выборы, я правильно? Понимаю? Да, проходили выборы президента Украины. С какой целью вы заходили в эти здания? Чтобы сорвать выборы президента. Были, было ли при вас какое-либо огнестрельное оружие, когда вы посещали эти избирательные участки? Да, конечно, при нас были значит, пистолет Лакарова, автоматы Калашникова и один пулемет Калашникова.